Чё грустим? Просто запах природы. То же самое. И решила вещи свои, да? Доброе утро, мир. Мы проснулись довольно давно. И сейчас пришла умываться, собираться. Потом будем готовить завтрак. Пойдем погуляем. Придем поиграем в игры, пообедаем. Потом будем готовить ужин. Такие планы на день. Выспались прекрасно, просто кровать идеальная, матрас идеальный. Все просто идеально. В общем, садимся за завтрак. Вот такой вот у нас прекрасный завтрак. Не без приключений, как говорится. Это мы оставим за кадром. Да, это мы оставим за кадром. Всем нам приятного аппетита, друзья. Типа маленькие ложки, чтобы не рукой. Да-да-да. Че грусти, мало? Вот сидит, уснул пассажир. Игорь с камерой. Чё грустим? Грусти. Ты там зевнула, что ли? Да, можно? Я так и знала. Я знала, что... Да. Включи песню Forever. И вот Маша. И вон вообще. Блин, офигеть. Да, вон мы приехали уже, получается. Здесь можно скинуть, блядь? Я как максимально жестко говорю. Главное, заниматься приехали. Нет, просто Погулять? Нет, так... Нет, так нельзя. В смысле? Это можно чисто разговоры, там негр такой, не помню. Не пон, да, реально. Пиздец, ну все, едем домой. Погуляли? Молодцы. я думаю, к тому тогда. Там можно Давайте просто выйдем, погулять. давайте сейчас здесь где-нибудь, ну вот, например, Выйдем я по не шоссе, знаю. пойдем. Давайте посмотрим на вот этих коняшек хотя бы. Вот тут-то так можно, можно? я думаю. Тебе не спрашивали. О, Вот подойдем, никто хотя не бы их говорил. сфоткаем. Вон она стоит, просто там с ними это ласкается. Ну это вообще-то... Ой. Мне кажется, это... Эх, наши планы немножко обломались с конюшней. Нет, А, это вот это тут кто-то? да. Но мы нашли других лошадей красивых, маленьких. Вот таких малюток. Вот эти вот малютки. И вот такая вот большая. Её можно Она погладить? хочет кушать, наверное. Кушать. Ну, понятно. Вот эта лошадь на стайле вообще конкретном. Она модная. Господи, ты меня немножко пугаешь.
Тебя можно погладить? Они же чувствуют, не надо пугаться. Тебя можно погладить? Девочка вот наглаживает. Ты такой хороший. О, боже мой. Милушек. Пока. У нее чешется нос. А ты кто? Мужик. Думаешь? Нет, не Фу! Ну неприлично. Нормально приехала сама к ней в гости. Да. Тут что-то ей указывают. Скажи привет. Грустно вообще. Да, приехали посмотреть. Он не может, ему Ой, тяжело. Господи, моя хорошая. Hello. О, давайте сфоткай Костю быстро. Я бы тебе дала Бедняжка. что-то, но я не знаю, что. Я бы тебе дала. С коняшкой. Настя, смотри, Да. Красивая какая. Бусинка, бусинка. Идите вот сюда к этой коняшке, там не видно ее. давай тогда, наверное, я не знаю, как тебе туда. Вот она, семейное фото. Да, конечно. Константинчик осмелился покормить. Беднягу, он просто захавал это. Ну, конечно, блин, им нужно свежести, у них там одно сено с какашками. Маленький, кто ждет. И он тот тоже пришел на кормежку. Бро, держи. Ты тоже дашь? А, тебе тоже. А этот уже все. Это не жена. А вот там Еще один пришел. Просто, мне кажется, она сейчас у него вылезет, трясется просто вся. Да. Я чё, у моря голова? Вообще, по-моему, не... Они сейчас, прикинь, все сюда придут учить. Реально, они сейчас Что у вас так до хера здесь? Их вообще, походу, не кормят, Джой. Ну, потому что там никого нет, походу. Я не знаю, что они сделают там, ну, это базово, что ли. Конечно, что это. Ну, дай вон черненькому маленькому тоже Ой, да, он кость. там вообще это. Маленький, господи. Они аж дерутся. Просто давайте все Да-да-да. Ой, вот, смотрите, реально того этот пинает, аж типа нет. Нет. Очередь. Моих малышек. Смотри, какой она. Вообще вредный. Отведи его куда-нибудь в сторону, а то тут сейчас рот свой откроет. Сейчас розовый. Эти. Блин, а может быть у нас нет никакой, может быть? Ой, Ну, смотрите, какой Я он. себе. как он там. Все, я его покормил, я устал. Ну да, все, ладно. Все, ладно. Все, ладно. Фу, блин. Давайте одуванчики надо. Нет, мне кажется, нет. Надо им нарвать и положить куда-нибудь. Пусть сидят. Почему они это не делают? Уехали пока. Поможем. Да чё аккуратно, я не буду с руки кормить. Прям побольше, чтобы она не Да я не с руки буду кормить, хотя хотелось бы попробовать. Не с руки буду кормить. Она сейчас в землю будет хавать. Да нет, они выбирают. Ой, а у нее еще какая-то фигня на ноге. Малышка. Отойди. Сначала ту надо покормить. Отойди быстрее. Смотрите, какой он вообще. Или она, я не знаю, кто. Это вообще трындец. Так, ладно. На, еще покушай. О, Нифига, у него там зубы. Нет. А, все, лавочка. Костя, Дима, они пришли. Да, она сейчас будет мешать мне. Мы ее отвлекаем. Нет, нет. А ну-ка. Капец. Всех разогнала.
такие красивые. Жесть, ребят, вас что, давно не кормили? Ой-ой-ой. Да, это главное. Еще одна вот такая вот тут у нас поняшка. Запах, конечно, тут прекрасный. По-другому не скажешь. Что-то она возмущается, что-то ей не нравится. Да, не совсем, конечно, этого мы ожидали. Мы думали, можно было просто прогуляться по этой конюшне, но нет. Там просто не просто еще, там не только конюшня, а там еще другие животные есть. Мы там козлов видели, козочек. Вот, и думали, прогуляемся, посмотрим. Девушки бегают. Ну, увидели других коняшек. Как-то так. Сейчас уже, наверное, поедем в другое место. Посмотреть, что кого. Че, Настя? Настя, это же твоя стихия, ты должна быть с ними на «ты». Ну, если я знаю, какая это лошадь, я, может быть, этот. Вот, например, в конюшне, там они точно натренированные. Приехали за кофеечком, вот, и потом поедем на обед. Че ты? Карточку нужна. Она тебе нужна? Я кофе хотела тоже. Красота. Ну да, но мне не нужна. Ну вот. Чё? Она говорит, карточку забыла. Я у нее спрашиваю, она тебе нужна? Я говорю, если что, кофе хочу. А Геля мне к тому, что типа я Вот-вот. Это еще Сегодня, не я так понимаю, идеально. другие у тебя очки. Сегодня Да. не желтые. Решили прогуляться по площади в городе. Доехали Офигеешь от до солнца. Дмитрова. У меня там в центр очечки города. просто такие Такая вот вещи. тут красивая, просторная площадь. Там очень красивая церковь. Вот, У меня гуляем, леопардовые очки. наслаждаемся Я просто погодой. закупилась на Вообще Валберес, разгулялась. знаете, я захожу, смотрю, Разыгралась, 400 рублей очень стоит. хорошо. Ну что, Здесь вообще не бесплатно. холодно, безветренно и вообще кайф, кайф, кайф. Гуляем, болтаем и Да, наслаждаемся. так я тебе говорю, видами. я смотрю, типа 400 рублей стоит. Да, это же да. Че, пойдем на горку? Да, пойдем. Шагаем, нахаживаем шаги. Ой. О, боже мой, какая красота. Ну вот здесь уже смотрите ветер, все. Ну, потому что мы на вершине. А я только хотела сейчас заорать. Дмитрий. Красота. Мы здесь. Мы делаем трюк. Красота просто. Мои ноги пошли по пизде. Если я вот так сейчас просто побегу. Ляпота. Счастье и радость. Что, пойдемте? А то тут что-то уже дует. Пойдемте. Мы идем на спуск, будем спускаться вот там. Поднимались мы вот тут, спускаться там. Там побезопасней. Ох. Приехали на смотровую красивую площадку. Просто нас Константинчик привез. запахну. О, блин, просто запах природы.
Сегодня опять будем спать хорошо с вами. Вообще очень сладко. Я не знаю, я реально, я вчера уже хотела, как мы пришли с вами с прогулки, я уже хотела спать, Да. потому что я так надышалась свежим воздухом, что я просто... Или как она- Костя когда заходил, я уснула с телефона. Так а мы тоже, я все смотрю, ну блин, наверное, не спит, в телефоне сидит. А потом я что-то туда, значит, я из ванны шла, думаю, ну не спит. Потом обратно иду и смотрю, что-то одна и та же картинка. И когда я уже следующий, третий раз выхожу из ванны, я то это же база. самое, и я такая думаю, блядь, все-таки она спит. И я захожу к ней такая, она спит. Я такая, Настя, она спит. А Настя такая, ща, я такая подходит, Гель. Я слышала ваши вот эти вот хихи-ха-ха, как потом еще заходила вот с такими вот глазами, типа, посмотреть, что там за фотки Настя кидает в чат. Да, Ой, да, место вообще шикарное. красотища, просто. А Там вид, сейчас там такой щас будет видишь вид. Гель, это вообще- Вау! Ой, Вот он наш Константинчик, гид, который гид, шикарный мужчинка. шикарный мужчинка, который делает Геле контент, предлагает Контент-мейкер. идеи, приглашает, возит нас везде. Блин, просто балдеж. Это Вообще. Вы просто посмотрите на вот это вот. Что ты сказала? ничего, Я не расслышала. делаю, Максим. Это мы тоже перестали. Просто вы посмотрите на этот вид. Просто весь город на ладони. Памятник. Правда, тут очень ветрено, но очень красиво. Ничего, прощай, прощай, никогда меня прошу, не вспоминай, а горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд, любовный яд, а я так рад. Да, Геля сняла штаны. Обзор спальни. Вот у них такая спальня. Она вам, наверное, уже все сняла, но я еще раз покажу. Вот тут такая красота. Надеюсь, там нет никого из людей. Опять Геля голая без штанов скачет. О, как обычно. Как обычно. Попа виляет. Тут у нас идеальный Константин. Глаза какие у него, ёпта мать. С кем ты переписываешься? О, Геля решила у нас на клининге подработать. Вон, мусор. Ну а чё это? Ну и че? Ну и че? Что вам тут еще показать? Вот, смотрите, машинка. Красота. Это вам все показывали, да? Вау, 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 юпи, я хочу прямо в рот дать. Ей! Ту-ду-ту-ту-ту-ту. Вау, вау, у-у-у. Джун. Я даже знаю, в чем мы подогреем. Вау, она такая умная, смотрите, Не зря ребята, две она- формы осталось. Охренеть. Вы посмотрите, она такая умная вообще. Все помидоры. А что случилось? Да, как она заблокирована до сих пор. Видите, не надо, да? На 0,5 надо? Ну да, я на 0,5 все снимаю вообще-то. Опять есть на грудь везде в кадре, блин. Извините. Ты что, убрать ее не можешь, а? Да куда я тебе ее? Я бы с радостью. Не очень. Чесночку. Нет, не надо, я уже сыпала, я же уже все размешала. Извините, я помешаю. Давайте я солью. Ты там полностью Да. Извините. Да, автор переборщил. Ничего страшного.
Я наоборот обрадовалась, что съест этот соевый соус, который у нас стоит, и вообще никак. И решила ливануть, да? Да. И решила лечь сейчас вылить, да? Ну так-то они не пересолятся. Ой, я не могу, да. Сейчас давай я тебе как раз перемешивать эти. Зато вкусно будет, надеюсь. Вот он, фудпорн. Возня! Да, опусти туда просто камеру, я с ним помешаю. Проблема. Приготовили, что? У нас нету больше полотенец. Да, ну что поделать. В общем, приготовили просто божественный ужин. Все постарались. Тут у нас салатик, грибочки, редисочка, там тарталетки, яйца. И здесь просто наивкуснейшие крылышки от Константина. И здесь у нас еще бататик запеченный. Сейчас будем садиться. Просто божественно вкусно ужинать. Всем приятного аппетита! Волосы надо поправить. Кость, поправь ей волосы немножечко, вон, За видишь, у ухом. нее торчат спереди. Прилежи, Черный бетон на улице. Блин, что с качеством? Сядь, сначала научись. Лучше, блядь, напиши, когда позвонишь. Напиши, когда позвонишь. Пиши, как танцевать, Знаете, та самая мама. О, мой ребенок. Я дала ей 100 рублей, чтобы она пела. Прикольно. Знаешь, чисто в историях. Я попала в ДТП, это столько бабок потеряла. Моя мама, которая огоньки за... Кость, как тебе? Все прекрасно. Ты возьмешь меня замуж? Нет. Ты возьмешь меня в жены вообще-то Особенно. есть. Да. Самое главное. Все, спасибо. Алиса, включи трек Мага Тимати. Ну, мы же твою лабуду слушали. Да-да. Да-да. Это тоже вообще-то кавказские вайбы. Лабуду? Лабуду. Лабаду я хотела сказать. Лабаду. Ножей на столе нет. Есть вилки. То есть ты мои треки. Она уже направила на тебя ствол. Ты под прицелом. А ты такой дерзкий, как Пулярецкий. Дома. Там не 0,5. Ты тоже с плохим качеством. Ну клевый же трек, клевый. Я клево. Качаю. Фонарь. Зажигаем костер. Попытки. Да, попытки. Налили какао на банановом молоке. И сейчас будем так, оп, кайфовать рядом с кострищем. Так, опасный трюк. Да. Отходим подальше. И что-то... Она там вообще горит? Сейчас будет fire, fire, fire. Fire, fire. Аккуратно, Кость.
Мне кажется, может дождь все это. Аккуратно. Опа. Опа. Давай, давай, брат. Разжигайся. О, пошло дело. Дело пошло. Дождик, костер. Красота. Как-то табор уходит в небо или... Да. Ой, прям он, Кость, ты вообще, блин, сейчас бы тут сидел. У меня есть еще нет бутылок. Все. Начался сильный дождь, и мы заходим домой. Накострились. Все пропахли. Посмотрите, какие прекрасные булочки нам сняла эта женщина, принцесса королевна. Сняла. Испекла. Это что такое? Я надеюсь, что у тебя... О, сейчас запотеет камера, вкус эффекта. Всем доброе утро. Это последний день нашего пребывания. Ладно, здесь. крайний. Мы сюда еще вернемся, Да. надеемся. Крайний. Просто за окном посмотрите, какая прекрасная погода. Тот день, когда мы приезжаем. Ну ничего, мы не расстраиваемся. Да, мы едем работать. Да, чтобы потом еще раз приехать сюда отдыхать. О, мужчина! У него магия утра. Он идет создавать свою магию утра. Анастасия там наслаждается последними минутами. Так что вот. Сейчас мужчина закончит свою магию утра, и мы садимся за этот прекрасный стол. Да, всем приятного аппетита. Да. Покажи погоду. Что ж, вот и подошли к концу наши прекрасные выходные. Мы уже собираемся выезжать. Погодка просто прекрасная, разыгралась не по-детски. Балдеж. Это были лучшие выходные, мы все перезагрузились, все отдохнули, насладились природой по максимуму. Да, Кость, ты насладился природой? А? Насладился природой? Конечно, я даже не умер. Я только одну таблетку. Да. Нам просто очень повезло быть в березовой роще, потому что у нас на участке, кстати, тоже березы, а у Кости аллергия. Но он жив, и все хорошо. Все отдохнули, все расслабились, перезагрузились и готовы работать. Вот. Да, что будем делать? Молодец! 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 А что у тебя, где рука? За телефоном лез. Это не говорил. Так что в целом на сегодня это все. Спасибо, что были с нами. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Ждите новых интересных видосиков. Всех люблю, целую, обнимаю. До новых встреч!